Всем привет, продолжаем гулять по моему городку, Петербургу. Очередной мост у нас, Старокалинкин мост. Старокалинкин мост, автодорожный, арочный, через Фонтанку в Адмиралтейском районе Санкт-Петербурга. Соединяет между собой Коломенские и Безымянные острова. Это один из 7 типовых каменных трехпролетных мостов через Фонтанку, построенных в 1780-х годах, который сохранился до настоящего времени. Немножко пропорции изменены только. Объект культурного наследия России федерального значения. Я зачитываю Википедию. Находится в устье Фонтанки, с левого берега к мосту подходит Старопетерговский проспект, недалеко от моста на набережную реки Фонтанки выходит улица Циолковского. Выше по течению находится Английский мост, ниже Галерной, ближайшая станция метрополитена Нарвская. Свое название получил по наименованию находившейся вблизи Калинкиной деревни, небольшая финская деревня, известная 17 века. За время существования моста использовались различные варианты наименования. Калинковский, Калинкинский и Калинкин в 1763-1867. С 1820 года, после появления Мало-Калинкина моста через Екатерининский канал, его стали именовать Большим Калинкиным. Современное название в форме Старокалинкин мост появилось в 1873 году. С 1733 года на этом месте существовал деревянный многопролетный разводной мост, переброшенный через два рукава реки Фонтанки и глухую речку. Длина моста доходила до 250 метров. Он имел подъемный пролет с надмостными сооружениями для раскрытия его полотен в виде трехпролетных порталов с журавлями. В 1786-1788 годах мост был перестроен по типовому проекту мостов через Фонтанку. Проект адаптировали инженеры Сухтелин и Герр. Ну а с конца 1880-х годов уже возникла необходимость расширения моста с увеличением грузоподъемности. В 1889 году городское управо был одобрен проект реконструкции моста, разработанный архитектором Рылла. Затем он был расширен до 30 метров путем постройки по сторонам старого моста двух новых мостов шириной 9,6 метра с верховой стороны и 5,9 с низовой стороны старого моста. При этом были сохранены гранитные башни и парапеты на опорах. Работу производил подрядчик Линда. Итак, мост трехпролетный, арочный, полная ширина 38 метров, в том числе проезжей части 23-39, тротуаров по 3,3 метра, длина по створу между набережными 65,6 метра. Предназначен для движения трамваев, автотранспорта и пешеходов. На гранитных башнях установлены мемориальные доски, обозначающие даты начала и окончания строительства моста. Н. Начало 1786 года и О. Окончание 1788 года. Это на правом берегу. Ну вот так вкратце про Старокалинкин мост, который находится в моем городе. Кстати, неплохой мостик. Он пересекает реку Фонтанку. Пока-пока. До свидания. Пользовался Википедией. Всего хорошего.